Знаете... Это моя группа поддержки, которая ездит за мной по всем городам и весям. И в пьян. Боже мой, цветы. Спасибо вам огромное. 50-й концерт ваш. Вау. Вот это как 20 лет. Вы не представляете, как мне приятно, как мне это дорого и ценно. Спасибо вам большое. Спасибо, красавица. Просто благодарна. Так, спасибо. Спасибо. Вы самая красивая. Спасибо большое. Спасибо. Как это? Можно обнять так и так. Сейчас будет преклонение перед своими поклонниками. Спасибо большое. Спасибо. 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 Спасибо вам огромное. Какая прелесть. Французский язык. Как я люблю. Спасибо вам огромное. Спасибо. Спасибо большое. Флешкина. Спасибо большое. Слава Богу, еще держусь. Мне говорят, спасибо, что вы есть. Я говорю, еще держусь. Как-то. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Можно я вас буду гладить? Можно я буду нагибаться? А то вдруг что? Знаете, не все готовы. И я тоже не готова показывать. Я вас слышала, кстати. На удивление. Именно эту фразу я услышала. Я понимаю, но... Спасибо вам большое, какие роскошные цветы. Ой, роскошь, спасибо. Спасибо, красотки, спасибо. Какие у меня красивые люди приходят. Спасибо. На конце. Боже мой. Боже мой, вот это жарко. Спасибо. Спасибо. Спасибо всем, всем родителям. Кто привел детей на мой концерт, кто приводит детей на мои концерты. Огромное вам спасибо, потому что старость тети Поли будет обеспечена, и они будут приходить и ностальгировать. Спасибо вам огромное. Спасибо. Спасибо вам. Спасибо. Во-вторых, дорогие родители, спасибо огромное, что прививаете детям хороший вкус. Сегодня у меня на концерте очень много моих близких друзей. Но самое главное, сегодня на концерте моя сестра. Сестра тут где? Сейчас все сестры. А, вон. Вон моя сестра. Так что сегодня придется петь пуще прежнего, лучше прежнего. Хотя вы скажете, куда уж лучше. Я сегодня... Я сегодня скромна, как никогда, но что? В конце концов, 36 уже можно, дорогие друзья. Можно. И не побоюсь этого слова. Что-то я сегодня про себя говорю. Ну, можно чуть-чуть, да? 20 лет на сцене, мы... Ё-моё. Вот. Отчего бы не стесняться хоть раз? Вообще скромность украшает, все, мы закончили. Забыли. А теперь, дорогие друзья, какие вы фантастические, какие у вас фантастические аплодисменты. Это просто... Это лучшие в мире звуки. Для меня уж точно. Вы делаете меня необыкновенно счастливым. Я хочу, чтобы внутри вас всегда всходило самое яркое, самое огромное, самое оранжевое, самое теплое, горячее солнце, и чтобы оно вас грело самые грустные, самые холодные дни нам предстоит зима. И я очень надеюсь, что, может быть, вы будете включать эту чудесную песню, плясовую, и будете вспоминать меня, и будете греть это солнце у вас здесь внутри под названием «Любовь». Любите всегда.